Всем привет, дорогие друзья, другие подруги, здрасте. Я тут накосячил немного, много накосячил по целым двум позициям. Первое, на крупный план не попала чаша от мужского материка. Помните, та самая, которая в трещинку, в крапинку, которая мне вот так понравилась. А раз не попала на крупный план, ну как ее сейчас посветить, а я его уже отснял. Ну, ладно, это уже другим разом. Ну а второе, мы сегодня договаривались, что будет 3000-й. И я тут проявил инициативу, только сильно тапками не кидайтесь и по башке тоже не стучите, потому что, ну, давайте уже до конца смотрим так уже, так вот, чтобы уже все было понятно, а потом уже будем двигаться дальше, тем более нас никто не гонит, не торопит, все, что нужно, это просто потерпеть. Так что вы на крупный план, смотрите, что там да как, а я тут начинаю подготовку. Ну вот, ребята, сегодня опять Кристофер Брэдли, Carview. Сильно не бомбите, тапками меня сильно не кидайте, я объясню свой поступок. Мы с вами люди взрослые и, во-первых, никуда не торопимся, во-вторых, мы точно знаем, что 3000-й от Александра Тернавского никуда от нас не убежит, как не убежит и от нас амбассадор. Если бы, допустим, сегодня как мы договаривались, 3000-й, а когда мы договаривались, мы еще не знали, что будет Carview, то мы бы порвали цепь событий и прервали бы те ощущения, которые были от первого бритья с этим станком. Поэтому я так вот поразмыслил, прикинул станок к носу и подумал, что давайте уже до конца все точки с этим станком для нас лично расставим, а потом уже в процессе, там через неделю, 2, 3, 5, 10, ну это я замахнул, конечно, там через какое-то время, пока я его не отдал Валерию, будем возвращаться к нему, если будут какие-то вопросы. Зато уже будем точно знать, что мы с этим разобрались. Вот так я примерно думал. Ну, если вы вдруг так не думаете, скажите, на следующий обзор уже точно будет 3000-й. Но сегодня я хотел поставить на нем плиту, сейчас скажу какую, B, на 0,73 гапа. Почему не C 0,85? Мне кажется, что переход от D 0,98 на 0,85, ну, слишком мягкий. И я не уверен, что заметил бы я разницу вообще. А так, если мы сегодня поставим ту же самую B, то в принципе-то 0,73 и 0,98, ну, переход более чем значительный. Поэтому я думаю, что, а почему бы и нет. Поэтому сегодня будет, ребята, станок Carview с плитой B. Опять хочу утрясти некоторые вопросы, потому что поступили заявки от наших телезрителей, которые говорят: Вадим, ну ладно, с этим все ясно, понятно, голова у нас как бы отдельно продается, а ты вот скажи, она универсальная, она подходит? Ребята, кастомная голова от дяди Федора из Беларуси, которая сделана с унифицированной резьбой. Начнем с нее. Ход ровный, да? Все нормально, все хорошо, накрутилось. Уже не кастомная ручка, а ручка от Rockwell 6S. Да? Все отлично, все хорошо. Но уже чтобы последние сомнения развеять, возьмем ручку от Соньки «Золотая ручка». Прошу прощения за тавтологию. Мюллевская как родная. Ну смотрите, так даже симпотненько смотрится, да? По лезвию была засада, ребята. Очень-очень почему-то я захотел сегодня поставить Астру зеленую. Но памятуя, что в 89-й голове Мюлле R89 она мне один раз свинью подложила, я что-то очканул, честно говоря, и решил поставить жилет Platinum, который я с дуру все время забываю и говорю жилет синий. Вот новое канолевое сегодня вытащим, его и поставим. В прошлый раз, когда я писал обзор, вот первый раз писал обзор на этот станок, я его писал дважды. Первый раз, когда уже в душу все вложил, уже все, кнопочку нажал, завершение обзора, потом выяснилось, что диктофон не работал в это время, что-то там с батарейкой было, и писал второй раз и пропустил размеры этого станка. За вес сказал, а за размеры нет. Поэтому компенсирую это сейчас. У себя на сайте компания как-то странно указывает размеры ручек. Они говорят, что там 3 разных ручки.
Но на самом деле это указано там на сайте, не длина ручки, это общая длина станка вместе с ручкой. Потому что вот эта ручка 76,2 мм, если мерить ее отдельно, при диаметре 12 мм. Но там вы не найдете этой цифры. Там вы найдете цифру 83,5. Так вот, это и есть 83,5. А если говорить просто за ручку, то это 76,2 мм. Изящность головы здесь 8,6. Вот так вот, если мерить по нижней гарде и до верхней части. Длина у нее 40,7 и ширина 25 мм. Вот такой вот молодец, огурец, красавец. Гардемарин, ё-моё. Мыло, ребята, долго я мучился от мешочка к мешочку, но потом сам себе зашкварник взял, так вот это будет. Посмотрите, как упаковка сделана. Это просто бомбезно. Просто обалдеть. Это вот наши украинские мастера так делают. Ukrainian handmade. Это то, что Александр и Стас прислали. А с обратной стороны, смотрите, баночка прозрачная. Казалось бы, что ты хочешь? Что? Вот на, мыло, все, иди свободен. А нет, ребята. Смотрите, здесь еще полупрозрачная матовая наклеечка, на которой дополнительная информация. Кому интересно, из чего оно, сколько оно, то все, 5-10. Здесь все есть, пожалуйста, 100% натуральное. И сайт даже есть. Правда, не уверен, что вы на этом сайте взять сможете, потому что Украина в Россию почему-то не очень-то хочет пересылать. Я таки подозреваю, что это с ПРом связано. Ну и с ихней почты тоже. Но тем не менее адрес вы увидели. Вот так это выглядит. Я почему-то первый раз прочитал гарлик, чеснок. А потом подумал, ну блин, ну не может быть мыло с чесноком, да? Целтик, по-моему, Целтик Кросс. Англичане, кто это? Вот, скажите, пожалуйста, как это называется? Упаковка интересная, понравилась, хорошо. Если у Стаса здесь была такая прокладочка, здесь ее нет совершенно, просто пластиковая крышка, мыло твердое. И да, хлопцы руку приложили, помните, тут на коробке было написано handmade, да? Ну вот, открываешь, сразу видно handmade, потому что отпечатки пальцев по всему мылу. То есть человек тут, видно, вот руками-то поработал, не врут, handmade точно. Шутка. Ребята, мыло вот между средним и твердым, вот посерединке возьмите, вот такое примерно будет. Потому что вот так, если нажимать, оно твердое, кажется. А если чуть-чуть так вот тырц, оно проминается, ну вот это вот, на раз-два. Даже вот так вот сейчас, вот смотрите, он тырц, видите, ногтем бамс и продавил. Но выше среднего, как-то так. Запах, не знаю почему. Но у меня вот тут совершенно случайно оказалась баночка. Так. Вот такого продукта. Это цветочная пыльца. И понимаешь, что запах не идентичный. Но каждый раз, когда я его засовываю сюда нос, мне кажется, что это связано с какими-то эльфами, которые ходили по цветочным лугам, собирали красоту неземную, потом свои маленькие кувшинчики складывали, чтобы тащили куда-то в норку, там выливали большие кувшинчики, чанчики, и вот потом из этого все вот это делало запах сказочный. Сказочный не в принципе, не в том смысле, что вырви глаз, там просто обалдеть, а он как будто ты в сказку попал. Софа, что скажешь? На, понюхай. Софа. У ребенка свои дела, свои заботы, ей не до этого сейчас. Так, ладно, короче, Софа, не отвлекай, не до тебя сейчас. Тем более у нас давно ничего не было с Украины. Вот сегодня вот это мыло и запустим. А с чем? Не смог я, хлопцы, удержаться. Полез в коробку, и после последнего обзора так мне эта ручка понравилась, что нашел еще один помазок такой ручкой. На этот раз это барсучок. Уже подготовленный. Во время подготовки один волосок с него выпал. Плюс понял, что он шинелкой так попахивает. Ну, барсук без шинели, деньги на ветер. Но не воняет, а знаете, так размазано фоном, прям вот так вот, прям душевно. Вот нюхал бы и нюхал. Даже мне он понравился, тем более готовил с красным проразом, он так перемешался, сейчас такой амбре, прям, ну, прям по кайфу, реально хорошо. Диаметр помазка, здесь он показывает 27, так что в реале, по-моему, здесь должно быть написано 24. Длина ручки 52 мм, точно так же, как и длина узла, тоже 52. Квадратный, это мое все. Вес помазка 101 грамм, прикольный, как раз по кайфу, как раз здорово. Во время подготовки обратил внимание, что некоторые волосики здесь торчат не совсем вровень. Вот посмотрите сами.
То есть этот помазок, по сути, для меня повторяет наше мироздание. Каким бы ни был дружным коллектив, ну, рано или поздно один, может быть два, может быть больше залупастых, те, которые из общей канвы найдутся. Ну, вот смотрите, вот видите, вот один, да? А так, если повернуть. Первый раз я такой от Яка встречаю. Меня это не смущает совершенно. Даже стричь я его не буду. Рано или поздно с ним что-то произойдет. Или он станет как все, или отделится от коллектива и попрет куда-то в свою другую сторону. Вот. Как-то так. Ну все, будет этот помазок. По упругости, набитости. Тут я бы не сказал, чтобы он как-то от Яков всех отличается. Вполне себе нормальный, прогнозируемый, годный. Как покажет себя в работе, ну, будем посмотреть. Он еще не до конца высох, поэтому он так неохотно раздвигает форс. Без шелеста. Посмотрим в работе скоро. Но автошейм у нас будет сегодня 4711. Аудеколож, от него все пошло, и все вылилось в автошейф и прочие наименования, которые компания выпускает. Прислал его Ярослав, Германия. Блин, я всегда обожал этот запах, он мне всегда нравился. Это алкогольная такая, знаете, шипровая направляющая в одеколоне. А как это в автошейве, честно сказать, я уже давненько подзабыл. Но то, что здесь с алкоголем все в порядке, это я еще помню. Вот сегодня попробуем и испытаем, что это такие. Ну а чтобы закрепить, за одним сегодня и заявку еще выполнили. Кроме всего прочего, Ярослав еще прислал вот такое мыло 4711. И кто-то из хлопцев говорит: Вадим, возьми его, затести, замыль. Там с него должна пена попереть. И запах бомбический, ребят. Ну что запах бомбический, я уже понял, без всякой пены. А пена попереть. Ну вот сегодня мыло будем взбивать и попробуем его сегодня намылим. Ой, блин, да, ребята. Это не 4711, знаете, прям в таком вот, в открытом виде. Понятно, что из темы, но все равно здесь такая цитрусовая направляющая очень хорошо выражена. И с чем-то она так хорошо сдобрена, и так приправлена, и все в тон, и все по кайфу. Ребята, запах, конечно, чумачечий, просто чумачечий. Ну все, пошли бриться. Канолевая, муха еще не сидела. То есть вот прям сейчас будем первый раз его испытывать. Самому интересно, как оно будет мылиться, потому что по запаху это, ребята, бомба. Реально бомба. Но я бы не сказал, что как-то, знаете, сверхобычно оно мылится. Ну, что, добру пропадать. Вот это сейчас при шейфе сделаем. Из такого-то мыла, ё-моё. Что при шейфе-то не делать? Ребята, пахнет. Пена осела махом. Но это не для бритья мыла, это чисто для гигиены, для рук, для лица, для тела, ну, для головы, возможно. Но я думаю, то, что тут осело, оно все равно лишним не будет. А мы пока займемся пеной. То самое мыло. Сказка, просто сказка. Море, чего-то маленького, светлого, разноцветного, притащила пыльцу, какой-то, знаете, вот тычинки, пестики, вот это вот все там, пим-пим-пим-пим, все это пищит, визжит, какое-то вот такое сказочное. Вот, кстати, вот не в последнюю очередь из-за этикетки, потому что этикетка сама по себе, она как-то, знаете, так вот прям в кассу, реально в кассу. Тут этикетка и мыло, оно совпадает. Так, помазу чуть-чуть стряхнем. Ну и давайте посмотрим, что у нас тут получается. Ну, смотрите, бодрячком сразу, да? По краям, смотрите, у нас уже абажуры пошли. Ну вот смотрите, ребят, вот это все сейчас уже прет из чаши, поэтому дальше тут медитировать, я считаю, что уже можно и хватит. Сейчас вот эту всю красоту забираем и пошли на лицо. Чуть-чуть намочу.
Мыло твердое, влаги в помадке было немного, поэтому нам сейчас тут влага-то она пригодится. Все равно будем добавлять. Колючек, как на предыдущем товарище, помните, этот синеокий вот этот? Нет. Объем создает бодренько. То есть он сам по себе подушка, он, смотрите, какая вот. Вот так видно, да? Ну, пока я радуй. Прям вообще хорошо. Ну, чуточку густовато пена, пожалуй, я все-таки водички-то добавлю. Ну, вот так и добро. Ну, посмотрим, что у нас тут получается. Еще один. К хорошему человек быстро привыкает. Вот такая он скотинка. Чуть-чуть звонкости поубавилось, стало меньше, а все остальное точно такое же прогнозируемое, такой же грейдер, но только он уже пашет чуть-чуть не так глубоко, но идет все так же уверенно. Прям действительно привыкать начинаю. По скольжению пока не пойму, потому что пришей был очень сильный. Мыло изрядно. Чего тут больше? 4711 или от бритья, пока трудно сказать. Сейчас давайте я, наверное, смою все это дело, чтобы точки над «и» расставить. Хотя, с другой стороны, где это видно, чтобы пришей смывали. Но понять-то надо. Сильно так не упирался, чуть-чуть. Благодаря тому, что умылся и лицо было такое мокрое, пена, смотрите, как разошлась. И сейчас она стала непривычная для меня. Но, судя по всему, как раз та, про которую говорил как-то раз Александр Тернавский. То есть он делает все время пену такую, которая на пограничном состоянии. Еще чуть-чуть, еще каплю, и она побежит. Вот я ее сбил, чуть-чуть зафиксировал. Это уже больше, по-моему. Хорошо снял.
По скольжению есть. На 4 где-то. 4,3. Но добревать-то есть где, все-таки не забываем, что голова мягкая. Ну вот и все. Помазок. Один единственный раз, как мы набрали мыло, больше к мылу не прикасались. Что у нас остатки? Будь чрезвычайно экономично. Не так уж часто, не так уж много мы там возюкали. Поэтому вот с этой точки зрения, ой, хорошо. Из-за чаши расстроился так, что даже компресс перед бритьем не сделал. Фух. Сейчас, слава богу, дали теплую воду, и можно спокойно делать теплый компресс. Beautiful. Дельфинчик. Просто дельфинчик. Лялечка. Супер. Ну давайте посмотрим, что это. Пока, ну, все по порядку. Автошейв. Ярослав как будто в воду глядел. У меня был такой автошейв, но совсем недолго, где-то, может быть, недели полторы-две. Кто-то также из подписчиков прислал нам попробовать. А тут хлобысь. Ярослав, прям, это... И полетел. Вот такое это. Запах, конечно же, созвучен с одеколоном, да. Ребят, ну, вот я знаю, что слишком мало мужчин не любят ножи, оружие, все такое прочее, потому что у всех остальных это в подкорке сидит. Так вот, я думаю, вот я хочу так думать, что вот этот запах у большинства мужиков сидит в подкорке. Вот так я к нему отношусь. Мне кажется, это тот воздух, которым я дышал в детстве, потому что батя-то шипром-то тоже там набрызгивался изрядно. И сейчас я вижу более благородный вариант. Вернее, шипр это вариант, а это прародитель, праотец. То есть, ну, дозатор, как на обыкновенном стекле. То есть надо контролировать, так без фанатизма. Блядь, еще палец порезал. Парни, а что еще надо? Вот что еще надо? Вот каждый из вас, когда вот так вот возьмет, выберется так, что аж прям вот так вот, просто вот так вот. Ни зацепочки, ни прицепочки, вообще ничего. А потом берет любимый автошейв, так и понеслась от душа в рай. Вот оно достойное завершение достойного бритья. Вот, хорошо. Просто обалдеть. Липкость чуть-чуть есть. Думаю, что уйдет. Но чуть-чуть сейчас, надо пока есть. Запах. Ну как можно описать кусочек счастья? Я могу себе в этом не признаваться, но на самом-то деле меня этот запах преследовал всю жизнь. Благодаря тому деятелю, кто придумал в 30-х, 40-х годах прошлого столетия, когда это было сделано, шипр, новая заря. И этим пользовались наши родители. Мы не знали тогда 4711 и даже не подозревали, да и мы и думать-то не могли, что заря это чье-то там слизанное, ржац какой-то. Мы точно знали, что это наша, потому что заряд на секундочку не хухры-мухры. Это не кто-то там где-то что-то, а там это махина, это конгломератище, это очень мощное предприятие. Ну, шло время. Шипр то пропадал, то появлялся. А сейчас вот это. Мы понимаем, откуда уши растут, мы понимаем, откуда все это пришло. И лично я сейчас
осознаю разницу между шипром и 4711. Но я все равно узнаю брата Колю, брата Федю. Ты вот хоть что говори, а когда ты ставишь две родственные души рядом, ты же все равно видишь, что это что-то у них общее есть. И здесь есть что-то общее. Я никогда не пойму человека, который скажет, что шипр и 4711 это одно и то же. Нет, это разное. Вот прям кардинально разное. И при всем при том, сходство, общая нота, она все равно видна, она все равно чувствуется. Ты понимаешь, что это пускай дальние, пускай очень-очень дальние, но все-таки родственники. И вот это вот нельзя не отметить. Ну а запах феерический, феерический, фантастический. Как одеколон навряд ли он пойдет, и скорее всего он скоро пропадет. Ну, не далее полуметра, как я это ощущаю. Проще было бы с любимой проверить, но она сейчас на работе и скоро придет. Но так пока 5. Липкость уже практически прошла. И вот так вот для самого себя, ну, я просто чувствую себя человеком. Обалденный автошейф. Ярослав, еще раз тебе огромное спасибо. И прям вещь, однозначно вещь. Мыло. Оно не для бритья. Оно, скорее всего, не для пришива. Хотя я сейчас попробовал это изобразить. Но, тем не менее, пена не стойкая. Хотя для пришива нафига пена. Там достаточно, чтобы те вещества на коже осели. Ребята, главное достоинство этого мыла – это запах. Такого цитруса я не знал никогда и не видел никогда. Это ни грани, ни йоты. Вот прям, вот говорят, что и на солнце есть пятна. Неправда. Здесь даже грани фальши нет. Здесь нет даже децила, маленького такого, 1/100 миллиона 305 химозы. Нету. Здесь вот ощущаешь органику первозданного натурального продукта. Вот так это пахнет. Цедры никакой. Самое интересное, что вот из цитрусовых здесь забрали вот саму суть. И нет той составляющей, которая меня всегда бесит, потому что прежде чем съесть апельсинку или там еще что-то, мандаринку, ты чистишь, шкурку снимаешь, вот эта вся масла, вот эти все попадают тебе на руку, потом ванизма такая, вот от этой цедры я ее терпеть ненавижу, а сам апельсин люблю. Здесь нет вот этого. Здесь просто взяли тебе вот всю вот эту вот мишуру непотребную убрали, а чистый натуральный продукт, нате вам, пожалуйста. Вот так пахнет. Прям шикарно. Ярослав, еще раз спасибо. Мыло. По бритвенным качествам тут нечего сказать, чтобы как-то, знаете, было в укор этому мылу. Пенообразование 5. Структура пены 5. Долгоиграющесть 5. Экономичность 5. Скольжение 5. По скольжению 4,3. Где-то вот так. То есть в некоторых местах мне все равно не хватало. Не хочу сказать, что я как-то без этого прожить не могу. Да нет, нормально. Ну не хватает. Что, мне по мазкам лишний раз провести? Да легко. Запах. Поначалу он как в сказку вводит, а потом все дальше, больше, дальше, больше, дальше, больше. И ты уже думаешь, твою мать, надоел. Вот как-то вот так вот, понимаете? Впервые я такое с запахами встречаю. Очень часто бывает, если он тебе сразу нравится, то он нравится и дальше. А здесь как-то я быстро им наелся. Вот это для меня пока непонятно. Ну, скажем так, запаховая составляющая этого мыла лично для меня, это имховая часть под вопросом. А что касается тактико-технических данных, ну, тот человек, кто делал это мыло, он в этом толк понимает. Да. Угу. Я бы с удовольствием с крышки этого сайта взял, с крышки этого мыла взял бы сайт, указал бы под видео, но смысла большого в этом не вижу. Вот Стас, Сань, скажите, надо это делать, не надо? Если напишите в комментариях, я укажу, потому что хлопцы, он за стасовским мылом сколько бегали, так его найти и не смогли. А что народ требушить, если они это найти не смогут? Но порекомендовать его я бы запросто. Тем более, что вот такой банки, я уверен, больше чем на год хватит. А ну видели какое? Там несколько раз провел, иди брейся, еще и остается сколько. То есть мыло, огонь, огонь. Ну только запах под себя подберите, да и все. За помазок можно сказать много, а можно не говорить ничего.
Здесь Яки не подкачал в своем стабильном качестве. По набивке он чуть-чуть побольше, чем вот этот. По ворсу они все-таки разные. Этот чуть-чуть погрубее, этот чуть-чуть помягче. Но подушечка у этого более ярко выраженная. Она не вызывает вообще никаких нареканий, опасений в том, а вдруг там что-то там и бамс, ее не будет. Здесь у меня как-то было цыкотно, потому что там вот еще там выпадет 10 волосков и что? И все. Ну, это так, утрирую, но тем не менее. А здесь вопросов вообще никаких нет. Годный, хороший, нормальный, отличный инструмент, который вас и промассирует. Массаж он может устроить где-то, ну, в пределах, может быть, там, от 3,5 до 4. Как-то вот так. В то же самое время пену ему сделать, навести года как 2 пальца об асфальт, распределить, продержать, отлично, хомячить не будет. Возможно, это то, что сам помазок с мылом спился. Да, возможно, почему бы нет. Вон парни недавно в комментариях написали, что делать, все пропало, помазок хомячит. Я посоветовал, мыло поменяйте. Возможно, вот хлопцы, помните, там 1 или 2 видео назад говорили, что с мылом часто, с заменой мыла такая часто фигня бывает, что помазки начинают хомячить. А здесь все нормально, все хорошо. Ручка. Она по кайфу. Она реально по кайфу, и от этой ручки ну просто получаешь как эстетическое, так и тактильное удовольствие. Просто вот ее берешь и понимаешь, что никуда она не денется. Ни мокрая, ни в мыле, ни в пене. Это паровозная сцепка, которая никогда не выпадет из твоих рук. В то же самое время работаешь, пальцы фаланги отдыхают, не напрягаются. И ты, ну, вот как ручкой пишешь, у тебя же в голове там ничего не сидится. А вот как я ее буду держать? Ты ее просто держишь и пишешь. Все, здесь то же самое. Просто держишь и просто работаешь. Нет такого, что сейчас я тут... Нет, тут просто все легко и просто. Отличная штука, мне понравилось. Спасибо Якам, что прислали. Вот, и я очень рад, что его старший брат вот на длинном ручке поехал в Германию к Ярославу. Ярослав, от всей души надеюсь, что и тебе эта штука понравится. Как-то вот так вот. Станок, ребята, не подкачал и в то же самое время дал дополнительную информацию. Бритье было точно такое же великолепное, как и в первый раз. Но в первый раз я испытал удовольствие значительно больше, потому что там плита была агрессивнее. Здесь было больше вопросов. Первый, второй проход прошли на ура, и в принципе-то было все нормально, все хорошо, хотя я уже понимал, что габ здесь не тот, и приходилось время от времени как-то там что-то изгаляться, где-то что-то как-то подойти. На третьем проходе все расставило на свои места уже однозначно, потому что местами мне приходилось от гарда уходить уже на верхнюю плиту. Иначе я знаю, чувствую, что что-то есть, а взять не могу. То есть вот от верхней плиты еще кое-как с грехом пополам я мог зацепить. То есть сам для себя я считаю, что ГАП 0,73 для меня это предельный. Ну, опять же, это предельный при условии, если я буду выскабливаться. Вот, то есть так, знаете, чтобы вот просто вот так вот до резины дельфина догнать, вот тогда да. А если же, допустим, я бреюсь каждый день, что мне вот этот дельфинчик-то как бы и нафиг не нужно, просто каждый день до дельфина себя догонять, но это, ну в принципе-то и медведя можно научить на велосипеде ездить, но к чему? Ты же все равно знаешь, что завтра тебе бриться. Ну тогда вопросов нет, тогда вообще все хорошо. Тогда можно еще и более слабую плиту попробовать, так-то разобраться. Все, ребята, мы с вами попробовали 2 плиты. Сегодняшняя 0,73 и та сколько там 0,90, то там что-то было. Ваше мнение, если напишите в комментариях, что будет следующий 3000, будет 3000. Если напишите, что давай другие плиты пробовать, тогда парни пишите какие. Потому что я свои плиты уже в принципе-то понял. Вот та агрессия, которая была в первый раз, она мне больше по душе, и свой фэншуй я уже нашел. Что вам интересно в этом станке, вот тогда и пишите. Так что какое бы решение вы ни приняли, я целиком и полностью буду за. Ну а на этом разрешите с вами попрощаться. Добра, счастья, радости. Берегите себя, берегите своих близких, дай вам Бог здоровья. Пускай у вас всегда-всегда все будет хорошо. Самое главное, берегите свою семью, душевный покой. Представляете, как здорово, приходишь домой, а видишь вокруг счастливые улыбки, глазки светятся, кто-то пищит, кто-то визжит, кто-то тебе на шее вешается, кто-то тебе об ногу трется, кто-то тебе на плечо запрыгивает, начинает затылок вылизывать, но это же всегда лучше, чем когда ты приходишь, взгляд такой, вот по первому варианту мне больше нравится. Хочу, чтобы у нас на канале так всегда было. Так что пока-пока, до новых встреч, с вами был я, Вадим, подписывайтесь на канал.